Нелепо смертью, видно, я умру. Меня задавит стужа, голод, шея. Как нищая старуха я умру, замерзнув на нетопленной печи. Мечтал я, как мужчина, умереть в разгуле ураганного огня. Но нет, как лампа с синим огоньком. Мерцаю, тлею, миг и нет меня. Осуществление моих надежд, победы нашей не дождался я. Напрасно я писал, умру, смеясь. Нет, умирать не хочется, друзья. Уж так ли много дел я совершил, уж так ли много я на свете жил. Но если бы продлилась жизнь моя, прошла б она полезнее, чем была. Я прежде и не думал, не гадал, что сердце может рваться на куски. Такого гнева я в себе не знал. Не знал такой любви, такой тоски. Я лишь теперь почувствовал вполне, что может сердце так пылать во мне. Не мог его я родине отдать. Обидно, горько это сознавать. Не страшно знать, что смерть к тебе идет, коль умираешь ты за свой народ. Но смерть от голода, мои друзья, позорно смерти не желаю я. Я жить хочу, чтоб родине отдать. Последнее сердце гневного толчок, чтоб я и умирая мог сказать, что умираю за отчизну мать.